дождю. Попроси грядки полить. Без него. Хуже некуда. Держи-ка. Спасибо. Вот, возьми, пригодится. В сказке всякое бывает. Ой! Пешком к дождю не дойдешь, ноги собьешь. Вот если ветер поймать. Землю сушить. Неси-ка меня к дождю. Ладно, только помоги крылья выпростить. Живет. Отпусти меня, дед. Не спеши. Пришел в гости звать. Сохнет все. Воды нет и не будет. Не завезли. Хе-хе-хе. Кто тут воду возит? Гром-водовоз. Полетели к нему. Thank you.
внучкой, жучкой, кошкой и мышкой дождя ждем. А у дождя воды нет. Когда подвезем? А на чем? Неужто конь? Был конь, пока хвост с гривой не перепутались. Надо расчесать, да гребня нет. Как нет? Найдется! Конский хвост не борода. Гребень нужен такой, как у молнии. Ну что, к молнии послал? Дед, возьми с собой, пригожусь. Так. Здравствуй, красавица. Здравствуй, здравствуй. Беда у нас, высохло все, а у дождя воды нет. Гром подвез бы, да не на чем. А я здесь при чем? Гребень твой нужен, коня расчесать. Моим гребнем коня расчесывать? Ну уж нет. Твоя, дед, беда не ерунда. Ну и мой гребень не мелочь. Для коз, красавица, мой гребень лучше. Спасибо, дедушка. Торопись домой, чтобы с дождем не встретиться. Ого, что это? Гром, конский хвост расчесывает. Гром воду повез. Ой, не успели. Дед, держись. Спасибо, ветерок. Лети. А я пешком. Тут недалеко. Вот и сказки конец.